Добрый день, дорогие друзья! Сегодня хотелось бы вас ознакомить с продукцией компании DevoPride. Это фирма отечественная, выпускает препараты для лечения и профилактики заболеваний животных. Все чаще и чаще в последнее время владельцы животных обращают внимание именно на препараты отечественного производства и дают им предпочтение, поэтому компания DevoPride выпустила довольно-таки широкую линейку для лечения профилактики заболеваний животных. Здесь у них есть и препараты при проблемах с печенью, при проблемах с сердцем, при проблемах с почками, при том, что они не только для лечения, но и для профилактики можно их применять. Противовоспалительные капли в глаза и уши. Опять же, тоже для лечения и профилактики вы можете применять эти препараты. Мазь для лечения ран, которая не имеет аналогов других в Украине, <coughs> потому что входит в состав коллагеназа, она является полным аналогом Ируксола, такой мази, которая когда-то была очень популярна в Украине, это болгарского производства был препарат. Теперь у нас есть свой, ну, вы вот, можете применять. Свечи для лечения профилактики заболеваний парональных желез, что очень часто встречается практически у каждого животного. Сорбенты, то бишь их можно применять при проблемах каких-то отравлениях или профилактики просто работы желудочно-кишечного тракта. Таблетки от кашля на растительной основе абсолютно безвредны для животных, а также вода. Вода, на нем на ней мы немножко остановимся. Это вода для котов. Все, у кого были котики или кошечки, все хорошо знают то, что, скажем так, это как ахиллесовая пята. У котов это проблемы мочеполовой системы. Очень часто бывают мочекаменные болезни, циститы, бактериальные циститы, образование солей различного характера при мочекаменных болезнях. Компания Дэви выпустила эту воду, вот. она является как с точки зрения лечения можно применять мочекаменной болезни у котов циститов, так и с точки зрения профилактики. Вот. Она годится для ежедневной дачи животным, то бишь для профилактических целях. Ее можно давать там, до 150 мл на одного котика, то бишь вы постоянно подливаете ее и животное пьет, таким образом профилактируется мочекаменная болезнь. В состав входит скорбиновая кислота, артезианская вода высокоочищена, То бишь, действительно, как бы, все это берется очень качественное. Вот. Также она нормализирует PH мочи, вот, что параллельно как бы отодвигает на второй план у нас образование солей, скажем так, в кавычках отодвигает на второй план. Вот. Рекомендовано для ежедневного применения для вашего животного. В принципе, мой кот пьет, и довольно-таки все довольны этим. Спасибо за внимание.